Дождь стучит, не станет сил, ты проиграешь жизнь в сухую. А я ему в ответ толкую: я 2 коляски здесь сносил. Но суть не в этом майским днем. Мне дождь по крыше барабанит, и небо шлепает губами. Замочим и в дугу с огнем. Все это так, и все возня. Все потому, что дождик в окна. Ты выходила, ты промокла,